Ассаламу алейкум. Витаю вас, друзья. Хочу сделать обращение и на русском тоже, на чеченском я уже обращался. По поводу событий, связанных с русско-украинской войной. Во-первых, я бы хотел обратиться к кадыровцам и тем, кого сейчас будут гнать на убой в эту бессмысленную войну. Войну против мирового сообщества, против Украины, против свободных людей, развязанную сумасшедшим Путиным и террористами, фашистами из России. Я настоятельно рекомендую не ехать чеченцам. Я обращаюсь к их матерям, к отцам. Сделайте все возможное, чтобы ваши дети не поехали туда, так как они погибнут. Эта война не та война, которую вы можете себе представить. В этой войне будет победитель только один. И этот победитель размовляет на мове. Русские будут разбиты и проиграны. И они проиграют. И проиграют ваши сыновья, которые туда поедут. На стороне Украины выступает весь цивилизованный мир. Весь мир. За последние 100 лет англосаксы, ни англичане, ни американцы не проиграли ни одной войны. Они целиком и полностью на стороне Украины. Та доблесть и та смелость, отвага, чудеса отваги, которые показывают нам сегодня, в эти дни, украинские бойцы, украинские защитники Украины, добровольцы, в том числе и наши чеченцы, которые там находятся. Это беспримерная храбрость и отвага, которую давно не видел этот мир. Наши бойцы и многие наблюдатели сравнивают начало войны и охоту на русских оккупантов так с теми событиями, которые были связаны в наших русско-чеченских войнах. И настоящие истинные чеченцы, свободные чеченцы, на стороне Украины. Мы все смотрим, молимся, поддерживаем и в любой момент готовы всячески поддержать, если Украина даст нам гарантии. Гарантии о том, что когда договорятся когда-нибудь о мире, мы не станем разменной монетой. Обращаюсь еще раз к родителям, к отцам, к матерям кадыровцев, которых вчера на видео мы видели, которых отправляют уже резервы, молодых уже отгонят. До этого мы видели чуть постарше, которые некоторые стоят на границе и не пересекают русско-украинскую границу, так как это нарушение международного права, и ничего хорошего это им не сулит. Никто из вас не заработает денег. И вот эта молодежь, которая посылается как козлом-провокатором на бойне Кадыровым, засылается и отправляется туда. Так вот, козел-провокатор всегда уходит с другой стороны из бойни, а бараны идут на мясо. И я не знаю ни одного из вас, из кадыровцев, из тех, кто служит России, именно с оружием в руках воюет в разных войнах, что в Грузии, что в Сирии, что в Украине в 2014, что вы озолотились, там, чего-то там добились, у вас кредитные машины, вы очень бедные, а козлы-провокаторы, они получают прибыль, а вы платите за это своими жизнями и своим здоровьем. Более того, тот, кто из вас вернется живым и даже может быть здоровым, будет признан военным преступником. Весь мир на стороне Украины, весь мир поддерживает Украину. Оружие, деньги, информационно, политически, юридически Украина будет получать полную поддержку, неиссякаемую поддержку. В отличие от России, которая уже и экономически, и всячески входит в стагнацию и в коллапс. Это конец Российской империи. Скоро Ичкерия будет признана независимым суверенным государством. И наша Чеченская республика Ичкерия будет освобождена от русских оккупантов. И я вам еще раз, родителям, в первую очередь родителям, может молодые не понимают, смотрите, что происходит, посмотрите, что было в Карабахе, посмотрите, что было в Сирии. В Сирии 600 человек уничтожили за один день американцы и их союзники.
Русские ничего не сказали. Среди них было очень много русских и там кадыровцев. В Карабахе, Нагорном Карабахе из дронов уничтожали. Точно так же уничтожаются. Несколько тысяч уже русских оккупантов уничтожено в Украине. Дронами и джавелинами точечно уничтожается. Это другая война. Я рекомендую, у кого есть хоть капля инстинкта самосохранения, не лезьте туда, не едьте, не мешайте. Кого не сможет уничтожить дрон или джавелин, на земле будут встречать наши чеченские бойцы и очень хорошо мотивированные украинские добровольцы и украинская армия. У вас нет никаких шансов. Путин полностью проиграл, Блицкриг провалился. Еще несколько дней, и Путин будет на коленях молить о переговорах. И вами, вашими жизнями, кадыровцы, вашими жизнями, вашими телами будут забрасывать и выдвигать ультиматумы и разные условия. Я вас предупредил, думать, решать вам самим. Все будет Украина, слава Украине, все будет Ичкерия. Всего самого хорошего, берегите себя. Да посопутствует победа и помощь Украине, да поможет Украине Господь.